И всем привет, дорогие друзья! Сегодня я буду показывать, как я буду строить машину в «Построй корабль, найди сокровища». Эта игра называется «Построй корабль, найди сокровища», а Максим строит какие-то, даже не знаю, как это назвать, машины. Сначала мы берем вот такие штучки и ставим их вот таким образом. Скоро ждет сюрприз. Если на этом видео наберется 50 лайков, то вас будет ждать небольшой сюрприз. Хотя вообще 50 лайков мы 100% не наберем, потому что я прошу всего лишь ничего, в принципе. Хотя у меня максимум по 2 лайка набирается. Ладно, окей. 20 лайков, вас ждет сюрприз. Ой, нет. У меня закончились столбики, поэтому придется удалить их немного. Да. Все, дальше. Продолжаем ставить. Все. Мы почти поставили, так мне не хватило. Кайф. Я могу еще вот эти столбики использовать. Ну ладно, пофиг. Допустим, у нас будет вот такая машина. После этого мы заполняем полностью наш квадрат вот любыми блоками. Ну, в общем, вернусь, когда заполню. Вот я и заполнил наш квадратик. Сейчас я беру колеса передние, ставлю их вот таким вот образом. Вот так вот. Ой, немного колесо летает. Вот так вот. Идеально. Ставлю задние колеса. Вот тоже обязательно. Все. Я поставил, что надо было. Дальше ставим стеночки. Так. Ко мне какой-то чел прибежал на самолете своего. В общем, да. Я делаю корпус. Вот так вот. А вы делаете как хотите. Мне как-то без разницы. Я делаю вот так вот. Еще я в некоторых машинах ставлю флаг своей страны. Вот. Сейчас. Нету красных блоков. Ну, ладно, это пофиг. Думаю, тоже подойдет. Теперь мы ставим кресло. Вот так вот. Можно вот так, как хотите, в общем, ставьте. Дальше делаем украшения для своей машинки. Я ставлю их с помощью лестницы. Так. Ну, можно, в принципе, травичку сюда поставить. И песочка. Машинка обалденная. От души вообще получается. Мне кажется, это видео посмотрит максимум 2 человека и все. Скажут, говно снимаешь. Так. Погнали. Вот и вот такая машинка у нас получилась. Смотрите. На этом все. Всем удачи. Всем пока-пока. Па.